Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амши-Укшара. Сегодня в программе. Об истории абхазской авиации. Встреча в Музее боевой славы. Ветераны о прошлом и настоящем. В Агу продолжается традиция встреч с героями войны. Подарки к празднику. Аквафон и Киарас провели акцию «Мой герой» в поддержку многодетных семей. С 28 сентября по 1 октября президент Приднестровской Молдавской Республики Вадим Красносельский посетит Республику Абхазия с рабочим визитом. 28 сентября Рауль Хаджимба и Вадим Красносельский проведут переговоры. Как сообщается на официальном сайте президента Абхазии, планируется обсудить состояние и перспективы двустороннего сотрудничества, а также вопросы дальнейшего развития абхазо-приднестровских отношений. Делегация Приднестровской Молдавской Республики, возглавляемая президентом ПМР Вадимом Красносельским, примет участие в празднованиях, посвященных 24-й годовщине победы в Отечественной войне народа Абхазии. 25 сентября по поручению президента Республики Абхазия советник президента по культуре, науке и образованию Владимир Зантария и председатель Национального олимпийского комитета Абхазии Валерий Аршба прибыли в поселок Лазаревское к Руслану Гвашеву. Информация об этом размещена на официальном сайте главы государства. По словам советника президента по культуре, науке и образованию Владимира Зантария, президент Абхазии неоднократно связывался с Русланом Гвашевым. Он сказал ему, что, беспокоясь о его здоровье, очень хотелось бы видеть его в Абхазии, которая является такой же его родиной, как и Шапсугия. Руслан Гвашев поблагодарил президента. Рауль Хаджимба связывался также с руководителями, ответственными лицами на юге России и в республиках Северного Кавказа. Он делает все возможное, чтобы несправедливое решение Лазаревского суда было отменено. Приобрела широкий общественный резонанс не только в Абхазии, за ее пределами. Рауль Джимгович очень внимательно следит за событиями. И ему очень важно было, помимо того, что туда ездили представители общественности, чтобы мы встретились непосредственно с Русланом Гвашевым и приехали бы и рассказали бы ему, что на самом деле, какие вот побудительные мотивы основные заставили его прибегнуть к очень такой непростой акции протеста, голодовки политической. Я думаю, что все, кто следит за этой акцией, в первую очередь переживают за его здоровье. Он в духе традиции адыгов совершил молебен, День памяти жертв Кавказской войны, у священного дерева. И этим самым он не нанес никакого ущерба ни ситуации, ни стабильности в регионе. Он сделал свое дело, а ему вменили в вину, что якобы он не согласовал это с властями, что это несанкционированная акция. Мы считаем, что в человеческом плане, вообще даже в политическом, он поступил правильно. И сейчас тоже он не хочет, чтобы был шум там в республиках, был шум, допустим, даже и в Абхазии, в других даже зарубежных в других странах, и в той же Иордании, в самой России. Он ни одним словом своим нигде лишнего слова насчет там конституционного строя там, и других каких-то вещей нигде не сказал. И он очень внимательно отслеживает все, что он говорит. Даже с журналистом, когда он разговаривал, это очень известные журналисты, он мог, конечно, сказать, он мог говорить, но он попросил в среду, в четверг, я сейчас подумаю, подготовлюсь, и в четверг. Да. И вот очень важно, что получилось. Ему сейчас важнее, мы же спрашивали, что для вас важно, ну, что вы хотите, мы можем передать президенту Абхазии. Он говорит, для меня очень важно, и у нас очень хорошие сейчас адвокаты есть, и они вот если будут этим делом заниматься, то это все придет в то состояние, в котором до всего этого решения суда было. И мы в этом плане тоже его поддержали. Он не хочет создавать какие-то из-за себя лишний ажиотаж вокруг этого дела. Он хочет, чтобы спокойно все в рамках закона, все пришло в состояние того, которое до этого было.
Совет Общественной палаты Республики Абхазия принял обращение в связи с событиями вокруг известного общественного деятеля Руслана Гвашева. В обращении, в частности, выражается надежда, что в отношении Гвашева будет восстановлена справедливость и в его участии в традиционных мероприятиях не будут усматриваться политические мотивы. Совет Общественной палаты Абхазии уверен, что региональные власти смогут найти конструктивные формы сотрудничества с представителями общественности, обеспокоенными сохранением культуры и языка шапсугов. Обращение адресовано секретарю Общественной палаты России Валерию Фадееву, а также руководителям ОП Краснодарского края, Республики Адыгея и Кабардино-Балкарской республики. Президент Рауль Хаджимба выразил соболезнования родным и близким российского генерал-лейтенанта Валерия Асапова, погибшего во время операции по освобождению города Дейр-эз-Зор в Сирийской республике. Мы с огромной скорбью восприняли весть о гибели генерал-лейтенанта Валерия Асапова. Валерий Асапов известен в Абхазии как настоящий патриот, борец за справедливость. В 2000 году он был назначен заместителем командира 345-го отдельного парашютно-десантного полка в составе миротворческих сил в Абхазии. А уже в 2001 году в звании подполковника стал командиром 10-го парашютно-десантного полка. Валерий Асапов возглавил группу, десантировавшуюся в Кадорское ущелье для его освобождения. Его заслуги перед Абхазией останутся в памяти нашего народа, отмечается в частности в соболезновании президента. Рауль Хаджимба внес на рассмотрение парламента кандидатуру Гиви Габни на должность судьи Конституционного суда в соответствии со статьей 71 Конституции Республики Абхазия. В настоящее время Гиви Габни занимает должность заместителя руководителя администрации президента. Сегодня в Государственном музее боевой славы имени Владислава Арзанба прошла встреча офицеров летного состава ВВС Республики Абхазия и летчиков-ветеранов Отечественной войны народа Абхазии с учащимися общеобразовательных школ Сухума и научными сотрудниками музея. Была выставлена плакатная экспозиция, посвященная летчикам Отечественной войны. А военные летчики, ветераны войны передали музею боевые реликвии. Нисва Аршба расскажет подробности встречи. Находясь в этом зале, приходят на ум строки из легендарного исторического фильма «Офицеры», где прозвучала шедевральная фраза, которая актуальна и по сей день. Есть такая профессия – Родину защищать. Это действительно так. Но я бы ее немножко перефразировала и сказала, что есть такое призвание – быть летчиком. Потому что им нельзя стать летчиком, нужно родиться. В семье Торгашовых культ летчика был возведен до небес, тех самых, которые так сильно любил Юрий. Мечта летать привела его в училище, но сесть за штурвал самолета ему удалось не сразу. Подвело здоровье. В полетах ему отказали. Но забыть мечту про небо он не смог. И спустя годы создал клуб технического творчества, в котором возглавил авиамодельную секцию. С этого момента у него началась вторая жизнь. Когда пришла война, Юрий Торгашов, ни секунды не сомневаясь, принял решение. Он понимал, каждый профессионал был на счету. Таких героев в нашей стране к моменту начала войны оказалось немало, но все они были кадрами летно-технического состава гражданской авиации Абхазии. Соответствующих лайнеров не было, да и применять их было нецелесообразно. Шла война. Тогда руководство страны отправило на Северный Кавказ, в Чечню за малокалиберными летательными аппаратами наших лучших летчиков. 27 августа 2 легких многоцелевых самолета Ан-2 перелетели из Грозного в Гудаутский район. Их переоборудовали под военные. С этого времени и берет свое начало абхазская авиация. И этот день ежегодно отмечается как День ВВС. Первым самолетом, произведшим посадку в селе Лыхны, управляли Вячеслав Эшба и чеченец Абдувалид Альдарханов. Вторым – атар Квициния Александр Ковальчук. После того, как Сухумский аэропорт в первый день войны был захвачен оккупантами, летчики абхазы стали выбираться в Гудауту и вступать в ряды народного ополчения. Ввиду отсутствия полноценного аэродрома, командованием была сделана ставка на использование малой легкомоторной авиации. В период войны абхазские летчики совершили свыше 400 боевых вылетов. Воинская доблесть, проявленная абхазскими летчиками в ходе войны, всегда будет являться образцом верности долгу и служения родной земле. Полноценного аэродрома не было. Сухумский аэропорт был захвачен врагом. Тогда руководство ВВС Абхазии решило взлетно-посадочные полосы создать. На Восточном фронте их было 3 – в селе Акуарчапан, Тхина и 1 в Ткварчале, который использовался лишь в гуманитарных целях. Абхазская авиация начала полномасштабную борьбу с врагом.
Началась работа по переоборудованию каждой из спортивных машин в боевую. Установка замков бомбосброса и радиостанции, перекраска крыльев в защитный цвет, бронирование титановыми пластинами места пилота, бензобака и двигателя, доработка подвески приборов для ночных полетов. В высокогорных условиях Абхазии мотодельтаплан с одним пилотом поднимался на высоту 4500 метров, с двумя на высоту 2500 метров. Тактика строилась на вылетах исключительно в ночное время. Тренировки производил профессиональный военный летчик Олег Чанба, ранее летавший на истребителе МиГ-29. Вскоре он стал командующим ВВС РА. 19 сентября состоялся первый боевой вылет, однако он закончился трагически. Из-за некачественного топлива, вызвавшего отказ двигателя, летный аппарат упал в море. Пилот Атар Сирадзе погиб. В связи с гибелью Олега Чанба командующим ВВС РА стал бывший командир авиаотряда Сухумского порта Вячеслав Эшба. Начальником штаба подполковник Владимир Барцыц, заместителями по вооружению майор Владимир Кичбаб и прапорщик Амиран Аджба. Командиром эскадрильи был назначен полковник Надар Герзмава, его заместителем майор Атар Квициния, комиссаром авиации подполковник Леонид Пкин, начальником боевой подготовки и разведки Игорь Мозговой. Командиром звена транспортных самолетов назначен майор Надар Самсония. В состав первого экипажа Ан-2 вошли Надар Самсония, Владимир Полихов, Андрей Царгуш, второго Анзор Сакания, Атар Квициния, Мираб Таркил, третьего Заур Эшба, Альби Хутов, Эсмет Квацба. Эти легендарные летчики, во время войны показавшие невероятные чудеса профессионализма и сноровки, побывали во всех точках Абхазии. Некоторым из них удалось выжить при крушении самолетов. Но сегодня они говорили о своих друзьях, тех, кто не дожил до нашей победы. Проложил пульс мне утренней звездой, а цель не назначала мне свидания. Я где-то там, за бурной речкой, гумистой. Я же не прощался. Я сказал вам до свидания. Я где-то там, за бурной речкой, гумистой. Я же не прощался. Я сказал вам до свидания. Гости пришли в музей не с пустыми руками. Глава военно-воздушных сил Абхазии в период войны, генерал-майор ВВС Вячеслав Эшба, принес очень ценную вещь – первый авиашлем. Его наш прославленный летчик одел в первый день войны, снимал лишь в перерывах на отдых. Окончательно на полку он положил ее лишь после победы. И теперь решил – шлем должен быть в музее, на полке ВВС Абхазии. Нам передали замечательный дар музею, замечательную реликвию, мы очень этому рады. И мы его положим на место, и нам еще обещали принести еще реликвии. Праздничная встреча завершилась импровизированным концертом. Песня о войне и военно-воздушных силах Абхазии ребятам пел ветеран войны Вячеслав Хромых. Нисфа Аршба, Алексея Гухава, Абхазское телевидение. Уже по сложившейся традиции в Абхазский государственный университет для встречи со студентами приглашают ветеранов войны, видных общественных деятелей, политиков. В преддверии Дня освобождения столицы и Дня независимости со студентами АГУ встретился ветеран Отечественной войны народа Абхазии, герой Абхазии, глава администрации города Сухум Адгур Харазия. О том, как прошла встреча, расскажет Рената Шакая. Живая дискуссия. Именно так можно обозначить состоявшуюся встречу в АГУ главы столичной администрации Адгура Харазия со студентами вуза. Присутствующих на встрече студентов интересовала работа Адгура Харазия в администрации, а также события, воспоминания об Отечественной войне народа Абхазии, о том, как шли к победе, освобождая столицу 27 сентября 24 года назад. Рядом погибали люди, но все равно вот эта вера никогда не пропадала. И, конечно же, все ждали вот этого дня. Сколько неудачных наступлений. Ну, представьте себе, вот Гумиста, да, она и летом холодная, а зимой это январская операция, это мартовская операция. А в тот год снег еще в марте лежал. Понимаете, вот лютый холод, и люди рвались в бой. Его описать невозможно. Вот этот День Победы, когда люди воочию увидели то, к чему они шли десятки лет. Вспоминая о войне, Адгур Харазия рассказал один случай, произошедший еще до войны и свидетельствующий о том, как нам помогали простые люди в России, которые понимали, что абхазский народ находится на грани исчезновения. Расскажу такой случай.
звонит мне мощный Хварцкий, вы о нем, наверное, слышали, да, многие. У нас был условный сигнал, он позвонил, по сигналу означало, что я его думал, поезд приезжает там в Адлер, в такое-то время надо встретить. И я, еще двое ребят поехали, у меня был тогда «Жигуленок», поехали его встречать. Он привез 10 мешков оружия, в каждом лежало 10 винтовок, 1 пулемет Дегтярева. И, конечно, это тяжелый груз, и тащим, там будка стоит на вокзале, на железнодорожном вокзале в Адлере. И мы кладем все это возле будки, одним разом же не вытащишь. Положили, пошли, 2-й рейс, потом 3-й рейс. Подходит сержант. Оказывается, это милицейская будка. Подходит сержант, а один мешок раскрылся, и ствол торчит. Он говорит, что это? А мужчина говорит, оружие, говорит. А ну занесите, говорит, в будку. Занесли в будку. Ну, мы ему говорим, вот так мы в состоянии войны, вы понимаете, там это... Нет, говорит, я ничего не знаю, вызывает начальника милиции, железнодорожной милиции Адлерской. Вот все-таки мы, абхазцы, не дорабатываем, вот до сих пор мы не нашли, не поблагодарили этого человека. Начальник милиции выслушал нас и сказал, езжайте. Этот сержант начал орать, я вас посажу, я на вас рапорт напишу. Он говорит, пиши. Пиши, говорит, это маленький народ, пусть это на моей совести будет, езжайте, говорит. Вот так нас отпустил, и мы приехали с этим оружием. На встрече присутствовали будущие юристы, педагоги, экономисты. Желающих задать вопрос о деятельности столичной администрации оказалось немало. Многих интересовало, какие работы сейчас ведут власти города, о том, может ли администрация напрямую взаимодействовать с университетом по различным вопросам. Нам надо сотрудничать во всех областях, которые касаются жизни вообще населения. Вот вы, наверное, слышали, в прошлом году в первой школе 3 детей чуть не умерли от передозировки наркотиков. Вот один вопрос, где мы могли бы очень тесно сотрудничать. Ведь и многие из вас вступают в семьи, будучи студентами. Во всяком случае, вы те люди, которые несут передовые знания. Вы можете подсказать нам, как быть с этим. Встреча продлилась более 2 часов. Руководство университета заверило, что подобного рода мероприятия будут проводиться и впредь. Рената Шакай, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение. В преддверии Дня освобождения столицы Сухумская городская администрация проводит работы по облагораживанию улиц. После реставрации на улице Леона откроется стенд о прошлом и настоящем столицы. Участники народных гуляний в День освобождения Сухума могут посмотреть фотографии военных лет Ибрагима Чкадуа, графические работы Руслана Габля и нарисованные войны, а также ознакомиться с трудовыми буднями городских служб. По словам главы администрации Сухума Адгура Харазия, соответствующие службы города и в дальнейшем будут уделять внимание организации разных тематических информационных стендов. Кроме того, в парке боевой славы завершены работы по реконструкции надписей на плитах с именами погибших героев. Работы были выполнены на средства из городского бюджета. У меня был разговор с главой города. Искали место, где лучше можно найти место для того, чтобы красочно, красиво быть, чтобы люди знали не только по интернету, не только по газете, но чтобы визуально такой уголок, в котором в какой-то мере, вот, очень многие люди не знают, что нашему городу 2500 лет, что название этого города не только Сухум, до этого, что было Себастополь, Диаскуряда, чтобы какая-то вот такая красивая поданная информация была бы. В канун праздника мы решили приурочить к освобождению города, привести в порядок вот эти окна и сделать 2 типа как росписи. Завтра люди увидят уже облагороженный уголок, в котором вот то, что мы хотели, будет подано, насколько это возможно, красиво.
Завтра, 27 сентября, в день освобождения столицы Абхазии от войск Госсовета Грузии, администрация Сухума подготовила памятные и праздничные мероприятия. В 10 часов начнется церемония возложения цветов к мемориалу в парке Славы и городской конкурс рисунков на асфальте на набережной Махаджиров. С 16 часов в парке имени Баграта Шингба запланированы спортивные и развлекательные мероприятия. В 17:30 стартует автопробег к мемориалу Арзанба и памятнику в парке боевой славы. А в 20:00 у колоннады на набережной Махаджиров начнется праздничный концерт с участием артистов абхазской эстрады. Кроме того, для школьников проводятся экскурсии в музей боевой славы. Несмотря на признание независимости Республики Абхазии Российской Федерации и рядом других государств, международная изоляция, выражающаяся в ограничении контактов в Абхазии, продолжается. В этом направлении идет активная работа как на государственном уровне, так и в неправительственных организациях, которые тоже, в свою очередь, выражают обеспокоенность. Сегодня в Сухуме прошел круглый стол с участием представителей НПО и Министерства иностранных дел Республики. Участники круглого стола отмечали, что международная изоляция Абхазии приводит к нарушению прав человека. В нашей стране выросло новое поколение молодых людей, которые обладают только абхазским гражданством. С абхазскими паспортами они могут выезжать исключительно в Россию и несколько других стран, признавших независимость Абхазии. Все остальные страны для них закрыты, включая и те, которые имеют безвизовый режим. Для нас попытки тбилисских политиков заставить мировое сообщество поверить в тиражируемый ими миф о том, что кровопролитная война между грузинами и абхазами – это был на самом деле конфликт между Россией и Грузией. Это для нас оскорбительно и абсолютно неприемлемо. Скорее всего, присущее грузинам обостренное чувство национальной гордости не позволяет им признать, что победу в этой войне одержали те, на кого они привыкли смотреть свысока. Представители НПО Абхазии считают неприемлемым нарушение права человека на свободное передвижение, следствием которого являются также ограничения в доступе к образованию и здравоохранению за пределами Абхазии. Они призывают участников женевских дискуссий внести в свою повестку вопрос о признании абхазских иностранных паспортов в качестве проездных документов, а также о признании других базовых документов, таких как аттестаты о среднем образовании. Если дать правовую оценку с точки зрения международного права о том, возможно ли использовать и признавать паспорта стран, которые не признаны, то ответ будет «да, можно», «да, возможно». То есть это кажется странным, парадоксальным, но тем не менее международное право в силу такой глобальности, многогранности не содержит строгих правил, строгих рамок, которые бы вот это запрещали и увязывали. На встрече также речь шла о возможности влияния международного сообщества на решение об отмене Грузии дискриминационного закона о так называемых оккупированных территориях. Во многих зарубежных информационных материалах грубо вымывается память о войне, которая является первоисточником тяжелых последствий гуманитарного характера для Абхазии, отмечалось на встрече. По мнению участников круглого стола, у Абхазии сегодня огромные задачи в плане активации международных связей и контактов, необходимых для продвижения вопроса признания Абхазии, для распространения правдивой информации о сегодняшних устремлениях и проблемах страны, а также чтобы добиться объективной оценки мировым сообществом грузино-абхазской войны и ее последствий. На площади Свободы в Сухуме открылась постоянная фотовыставка «Профессионалы. Залог успеха». Это ряд фотопортретов профессионалов из всех районов Абхазии. На церемонию открытия собрались главы регионов страны, политические и общественные деятели, организаторы экспозиции, торгово-промышленная палата Абхазии. Кандидатуры профессионалов для фотовыставки были рекомендованы главами районных администраций. Среди них есть строители, виноделы, работники гостиничного бизнеса, сельхозпроизводители, преподаватели, инженеры, ветеринары, пекари, экскурсоводы, слесари, фрезеровщики и представители других профессий. Торгово-промышленная палата впервые запустила новый проект под названием «Профессионалы. Залог успеха». Откровенно говоря, в преддверии наступающего праздника Дня Победы мы решили реализовать проект, о котором уже так долго, откровенно говоря, думали и мечтали. Дело в том, что данный проект, он олицетворяет будущее, то есть это творцы, созидатели будущего, профессионалы, люди, которые
занимаются своим делом на благо Родины, и при этом хотелось, чтобы их труд и их работа обязательно были отмечены. В преддверии празднования 24-й годовщины Победы компания «Аквафонд» совместно с благотворительной общественной организацией «Киараз» провела акцию «Мой герой» в поддержку семей ветеранов войны. Репортаж Алики Трапш. Акция «Мой герой» проводится уже второй год подряд с целью поддержки семей ветеранов войны, которые нуждаются в улучшении жилищных условий. В этом году в рамках акции 14 семьям ветеранов войны из сел Кацикыта, Уарча, Лашкиндар, Чилоу, Пакващ и городов Ткварчал, Сухум и Гудаута была передана необходимая домашняя техника. В этом году мы увеличили географию нашего проекта и также расширили категории получателей подарков от нас. В этом году включены не только ветераны нашей войны, у которых есть награждение, медаль за отвагу или же орден Леона, также включены семьи погибших, которые погибли либо во время войны, либо после войны. Зита Анкваб – вдова кавалера ордена Леона Джона Цвинария. После окончания войны супруги жили в Сухуми и растили 3 сыновей. 13 лет назад в семье Цвинария произошла трагедия, которая унесла жизнь ветерана и инвалида войны. После гибели супруга Зита одна растила детей. Спустя несколько лет она вступила в брак с Виктором Джумутия. Сейчас супруги живут в селе Кацикыт Гулрывского района и растят 6 детей. В семье работает один Виктор, и его небольшой доход едва хватает на продукты питания. Благодаря акции «Мой герой» дети ветерана войны Джона Цвинария получили в подарок новый диван, стол, духовку и утюг. Благодаря нашей Камочке узнала на как сколько детей. Очень сильно помогает и вещами, и питанием. Очень сильно. Я очень благодарна. Кроме нее в жизни нам никто не помогал на самом деле. Она мне как сестра сейчас. А в селе Уарча организаторы акции передали семье ветерана войны Рубена Шакая новую кухню и чайник. В общем, на всю домашнюю технику и другие полезные бытовые приборы, приобретенные для семей ветеранов войны, было затрачено 350 тысяч рублей. Мы очень рады, что мы можем таким образом помогать этим семьям, ведь в таких семьях зачастую растут большое количество маленьких детей. А как известно, будущее – это молодежь, будущее – это дети, и нам очень важно, чтобы эти дети воспитывались в хороших условиях. Организаторы акции «Мой герой» и в будущем намерены проводить мероприятия в поддержку ветеранов Отечественной войны народа Абхазии. Алика Трапш, Леона Адлиба, Абхазское телевидение. МЧС Абхазии завершила очередную программу по утилизации контейнеров и баллонов с хлором. За это время было утилизировано более 100 контейнеров. Это второе подобное мероприятие, проведенное Министерством по чрезвычайным ситуациям. В случае необходимости оно будет продолжено. Об этом материал пресс-службы спасательного ведомства страны. 2 месяца понадобилось сотрудникам отдела по обезвреживанию взрывоопасных предметов и химически активных веществ МЧС Абхазии на то, чтобы завершить мероприятие по утилизации контейнеров и баллонов с хлором. По счету оно уже второе. Впервые подобные работы проводились 9 лет назад. Тогда было утилизировано около 600 контейнеров. На сей раз по всей республике было собрано чуть более 100 емкостей. Технологический процесс утилизации хлора завершена. В общей сложности она продлилась около 2 месяцев. Если взять в целом и контейнеры, и просто баллоны, это около свыше 100 емкостей. Здесь еще есть по мелочам над чем работать. Все эти контейнеры, которые уже освобождены от хлора, все равно надо их вскрывать, промывать. То есть работа еще предстоит, но это уже мелочь. Самое основное, самое сложное уже позади. По словам министра, в случае необходимости, то есть если будут найдены еще подобные контейнеры из-под хлора, работы будут возобновлены. Руководил мероприятием, как и в предыдущий раз, научный сотрудник Института физической химии и электрохимии Российской академии наук Александр Новиков. Он отметил, что работы прошли без особых осложнений в соответствии с технологическим регламентом. С учетом грамотного персонала было выполнено все, как и положено. В данном случае работа успешно завершена. Все это стало благодаря настойчивости министра МЧС, потому что такие вещи
они опасны. И вот благодаря его неутомимой заботе о благополучии Абхазии вся это работает. И я с удовольствием помогаю и буду помогать, если это в этом понадобится. Мероприятие по утилизации баллонов и контейнеров с хлором, которые пришли в негодность или с истекшим сроком, проходило в Ачимчирском районе. Согласно упомянутому технологическому регламенту, на полигоне всегда дежурили врачи скорой помощи и пожарно-спасательный расчет. Такие меры предосторожности были вызваны тем, что хлор может нанести вред здоровью человека и окружающей среде. При утечке опасного газа может произойти ожог мягких тканей человека, а при попадании в легкие последствия могут быть гораздо тяжелее. Глава МЧС Лев Квициня поблагодарил руководство страны и Ачимчирского района за оказанную помощь в проведении данного мероприятия. А своим коллегам, которые непосредственно занимались утилизацией контейнеров и баллонов с хлором, присвоил внеочередные воинские звания. Инспектору пожарно-спасательной части по охране Ачимчирского района Вахтангу Габуня присвоено звание майора. Инспектору ГИМС пожарно-спасательной части по охране Гудаутского района Зауру Харазия звание капитан-лейтенанта. Спасибо вам за ваш труд, за то, что вы делаете для Абхазии, именно для наших спасателей. Руководитель мероприятия, научный сотрудник Института физической химии и электрохимии Александр Новиков был награжден ведомственной наградой, медалью за содружество во имя спасения. Служу Абхазии. Ряд районов западной части Сухума в эти дни вновь оставался без воды. И, как оказалось, связано это с ремонтными работами основного трубопровода в Сухумском районе. В причинах аварии разбиралась Низ Фаршба. Вот эта самая труба стала причиной того, что в Сухуме не было 2 дня воды. Как видите, она не просто ветхая, она вся в латках. В принципе, несколько дней работ тоже особо делу не помогли. Вот-вот труба может прорвать в любом месте, как говорят специалисты. Это ненадолго, неделю, максимум 2. Главному водоводу, обеспечивающему Сухум питьевой водой, уже более 60 лет. Многие десятилетия его не ремонтировали. Даже старожилы не могли припомнить, где именно проходит трубопровод. Но в последние годы он давал о себе знать частыми прорывами. Последний из них образовался практически под опорным столбом линии электропередачи. Напор воды был настолько сильным, что вокруг трубопровода образовался котлован. Проработав весь день и часть ночи воскресенья, специалисты устранили утечку. Но рано утром произошла вторая авария. И тогда в некоторых районах столицы вновь пришлось отключать воду. Предупредить население не успели. Ситуация аварийная. Сами видите, сегодня все равно чуть-чуть уже просачивается. Это особо не влияет для давления, но она потом и больше увеличивается, потому что сама труба, вы видите его состояние, он очень непригодный уже к его обслуживанию. Уже несколько дней сотрудники водоканала проводят работы по укладке нового трубопровода. Это не только изменит ситуацию, но и избавит Сухум от постоянных аварий и отключений, говорят они. Все работы проводятся в рамках российской инвестпрограммы. Труба диаметр 800 мм, СДР 11. Это означает, что напорная линия 16 атмосфер. Эта труба очень высокого качества. Объем работы около 6,5 километров. Мы начали в сентябре, уложили уже около 500, свыше 50 погонных метров. Вот, в течение месяца, я думаю, вот этот участок, сложный участок, пройдем, я думаю, улучшится обстановка. По технике эксплуатации в районе укладки крупного водовода нельзя возводить жилища и сельхозпостройки. С каждой стороны к трубе должен быть свободный подход по 10 метров. И это обязательное условие. Несмотря на его отсутствие, специалисты каждый день с 8 утра до 10 ночи соединяют трубы, роют траншеи и укладывают новый трубопровод. Все работы идут по установленному графику, нарушить который не смогут даже погодные условия. Работы планируется завершить в марте 2019 года. Специалисты постараются как можно раньше подключить водовод к системе водоснабжения Сухума, чтобы появилась возможность отключить старую трубу, а значит без аварий подавать столице воду. Низ Фаршба, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. И в завершении выпуска о погоде. По сообщениям синоптиков, завтра днем в Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. К вечеру возможен дождь. Температура воздуха ночью 19-21, днем 26-28 градусов. Температура морской воды 24 градуса. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.